И мы с вами прочитаем с 25 по 37 стих. И вот один законник встал и, искушая его, сказал, «Учитель, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?» Он же сказал ему, «В законе что написано? Как читаешь?» Он сказал в ответ, «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душою твоей, и всей крепостью твоей, и всем разумением Твоим и ближнего Твоего, как самого себя». Иисус сказал им, «Правильно ты делаешь, так поступай и будешь жить». Но он, желая оправдать себя, сказал Иисус: «А кто мой ближний?» На это сказал Иисус, «Некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам, которые сняли с него одежду, изранили его и ушли, оставив его едва живым. По случаю, один священник шел в тую дорогу и увидел его. Прошел мимо. Так же и Левит был на том месте, подошел, посмотрел и прошел мимо. Самарянин же некто, проезжая, нашел на него и, увидев его, сжалился. И, подойдя, перевязал ему раны, возливая масло и вино, и посадив его на своего осла, привез его в гостиницу и позаботился о нем. А на другой день, отъезжая, вынул два динария, дал содержателю гостиницы и сказал, ему, «Позаботься о нем, и если сдержишь что более, я, когда возвращусь, отдам тебе». Кто из этих троих, думаешь, думаешь ты, был ближний попавшемуся разбойником? Он сказал, оказавший ему милость, тогда Иисус сказал ему, иди и ты Поступай так же. Хорошая история, одна из э, самых назидательных притч, ну, как, в принципе, все притчи Иисуса Христа, о том, как нам необходимо относиться к тем, кто нас окружает, правда? Потому что э, мы, бывает, очень концентрируемся на себе. Нам ведь здесь очень хорошо, правда, в молитвенном доме. Хорошо или нет? Хорошо, весьма. Весьма хорошо. Есть даже псалмы, соответствующие, что как хорошо и как приятно жить братьям вместе, как елей, которая стекает по бороде Арона и все такое. Ну вы помните, но нам никогда нельзя концентрироваться только на самих себе. Помните, я люблю эти примеры. Если мы концентрируемся на себе самих, то мы просто напросто черствеем. Так же, как вот происходит с Мертвым и Галилейским морем. Да? Что происходит с Галилейским морем? В него впадает река Иордан, и из него выходит река Иордан. А в Мертвое море река Иордан только впадает. И чем примечательны эти два примера? Тем, что вокруг Галилейского моря цветет цветут деревья, растет трава, понимаете, в нем водится рыба, живность какая-то, а в мертвом море и вокруг него сплошная пустыня. Сейчас, конечно, люди научились использовать это мертвое море, оно оказывается очень целебно, но мертвое море не приносит никакой жизни. Поэтому то, что происходит вокруг нас, мы должны обязательно обращать на это внимание. Скажите, пожалуйста, кто такой вот этот вот самый человек, который шел из Иерусалима в Иерихон? Кого он представляет, как вы думаете? Я не думаю, что это сложный вопрос. Нет, он представляет нас, вами, правда? То есть, обратите внимание, что человек шел откуда? Из Иерусалима в Иерихон. Из Иерусалима, где находилось благословение Божие, где находился храм, он двигался в город, который был проклят Господом, потому что Иерихон был разрушен, помните, да? И Господь сказал даже через Иисуса Навина такое пророчество, что те, кто захочет построить этот город вновь, начнет его со смерти своего старшего, а закончится со смертью своего младшего сына. То есть такое было страшное пророчество. Но все-таки нашелся один такой человек, который это осуществил. И в итоге так и произошло с его семьей. То есть человек двигался от города благословения в город, в город проклятия. Что было еще примечательно в городе Иерихоне? Так это то, что в то время это был э, пяточок очень бурной торговли. То есть город представлял сам по себе ну массу возможностей. В отличие от Иерусалима, в котором был только храм. Да? И вот человек, двигаясь по этой дороге, попали, попал на разбойников. Они сделали свою грязную работу, бросили его умирать. И что происходит дальше? Идет священник, который в принципе представляет религию, ну, на мой взгляд. Что он сделал? Прошел мимо. Дальше идет левит который, на мой взгляд, представлял закон. Что сделал? Посмотрел, подошел внимательно, что с этим человеком, да? А потом взял, повернулся и ушел. И только третий, который, будучи вообще иноплеменником, если по еврейским меркам брать, то самаряне это и дало поклонники. Почему? Потому что они не признавали полностью Ветхого Завета, они <laughs> сделали у себя свой собственный храм, где поклоняться Богу надо, и этому и учили, понимаете, и так далее, и тому подобное. И вот, вот этот вот человек, кажется, и наплеменник, и долопоклонник, он берет и помогает. Совершенно чужому человеку, из другого племени, Берет и помогает, спасает ему жизнь, омывает его раны, обеззараживает их, оказывает ему помощь, садит его на ослика, привозит ему его к людям и так далее и тому подобное. Замечательная история, как на мой взгляд. Однажды я вспомнил еще одну ситуацию, когда э, одна сестра Беседовала с парнем и видно, что у того были очень серьезные проблемы. И он был очень сильно обижен на христиан. Я не знаю, правомерно это, неправомерно, правильно, вернее, неправильно он обижался, но меня эта история заставила задуматься. В каком плане? Он говорит: однажды я говорит был, ну под очень серьезным воздействием, то ли наркотиков, то ли алкоголя. И говорит, и упал, просто упал. И я захотел поваляться возле большого фонтана на Майдане Незалежности. Я, говорит, там масса людей, огромное количество, в том числе, я был не раз на Майдане Незалежности, когда был студентом, там большое количество людей, которые проповедуют Слово Божие. И говорит, ты бы знала, сколько людей через меня переступили и прошли мимо. Он провалялся таким образом несколько часов, ему никто не оказал помощи. Абсолютно. И он сделал такой вывод. Горький вывод, нехороший вывод. Он говорит, я знаю, что среди тех людей были и христиане. Я не знаю, правильно ли он думает, неправильно он думает. Но для себя в сердце я отложил эту историю. Ну, теперь стараюсь не переступать никогда через людей, если я вижу, что они лежат в грязи и так далее. Поэтому, братья и сестры, давайте будем внимательны друг к другу. Давайте будем внимательны к тем, кто нас окружает на улице людей. В конце концов, Христос нас призвал не для того, чтобы мы здесь просто сидели, а для того, чтобы мы шли и служили тем людям, призывали, показывали им Христа, показывали им любовь Божию. Если мы не будем этого делать, то апостол Павел говорит, горе мне, если я не проповедую Евангелие. Понимаете? Очень много в Фейсбуке сейчас есть сообщений о том, сколько наших ближних, я по-другому не буду говорить, детей, стариков, инвалидов на Востоке умирают с голоду. В буквальном смысле, братья и сестры, умирают с голоду. Огромное количество людей живут в подвалах, живут в сырости, в болезнях, в холоде, в голоде, Понимаете, в ужаснейших условиях. Поэтому я думаю, у нас с вами есть призвание, которое необходимо осуществлять. Давайте будем внимательны, ну и не только к тем людям, которые вне церкви пока, я надеюсь, но также и друг от другу. Потому что бывает брат или сестра приходит на служение. И даже никто не спросит, привет, как у тебя дела? А может что-то случилось? А может, чем-то надо поделиться, чем-то помочь, как-то наставить. Приходят новые люди, а мы, бывает, не замечаем абсолютно. Они пришли, посидели и ушли. Один раз у меня было такое в Одессе. Я приехал на богослужение, но не было возможности вернуться домой служение за 40 минут до начала служения ну я так рвался мне было далеко ехать и я такой радостный захожу в зал слава богу пришел по рядам присел сижу ко мне никто не подошел абсолютно и после служения я так задержался немножко на всякий случай еще минут на 10 задержался ко мне никто не подошел и никто не обратил внимания, даже не спросили, как меня зовут. И кто ты есть такой? Абсолютный игнор. И знаете, что я сделал? Верующий человек. А я больше не приехал в ту церковь. Я поехал в другую. И это на удивление было колоссальной разницей. Потому что меня не только спросили, говорят, брат, а, ты кто такой? Ага, узнали, кто такой. Я передал привет от Александра Федоровича. А, ну и дальше была расплата за это дело. Очень обильная расплата. Я еле-еле встал из-за стола, если честно говоря, уже после служения. Понимаете? Обращайте внимание на тех, кто рядом с вами. С вами призвание. Поэтому пусть Господь благословит каждого из нас. И помните, 7 глава Евангелия от Матфея тоже одно из очень сильных мест Священного Писания. Я хочу это зачитать там несколько стихов. 21 по 23 стих. Не всякий говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное. Но, исполняющий волю Отца Моего Небесного, многие скажут мне в тот день, «Господи, Господи, не от, твоего, не от Твоего ли имени мы пророчествовали? И не Твоим ли именем бесов изгоняли? И не Твоим ли именем многие чудеса творили?» И тогда я объявлю им, «Я никогда не знал вас. Отойдите от меня, делающие беззаконие». Потому что главное – это исполнять волю Отца нашего Небесного. Даже если у нас нет никаких сверхъестественных дарований. Это главное в нашей жизни. Я заканчиваю. Пусть Господь нас обильно благословить.